Добрый вечер, меня зовут Энвер Кикава, я представляю рекламное агентство Starcom. По моим подсчетам, рекламное агентство сегодня ведут со счетом 4-3, если не считать выступления Андрея Портыки наверное, это говорит о том, кому больше нужно, чтобы в кризис какие-то находились решения. Вот. Я расскажу немножко не о том, о чем было изначально заявлено. Моя тема будет касаться того, собственно, что мы уже сегодня обсуждали, это как поступать с рекламными бюджетами. Рубить рекламные бюджеты в кризис или не рубить рекламные бюджеты в кризис. В общем-то, находясь на этой трибуне, с которой наши политики очень часто ведут там, предвыборную и другую агитацию, и будучи представителем рекламного агентства, понятно, что я буду вас агитировать эти бюджеты не резать. да, то есть я здесь не буду ничего скрывать, вот. Но для того, чтобы быть откровенно, откровенным и не переходить в пропаганду, э -э -э -э, и вот эту тонкую грань не перейти, я бы хотел э -э, развеять там, миф, который сегодня очень часто уже звучал в каком-то смысле даже выйти, там, так сказать в контр с предыдущими спикерами. Вот и для этого я хочу спросить у э -э вас, есть ли кто-то, кто знает китайский язык из присутствующих студии? Ну, Сейчас, я я просто тоже не знаю, да, но вот совершенно верно. Я думаю, что даже те, кто не знает китайский язык после 2008 года, вот этот вот символ знают достаточно неплохо. Этот символ, собственно, на китайском означает слово «кризис». Да? После 2008 года появилась теория, что, этот кризис, что это слово состоит из двух иероглифов. Простите мне мой китайский, первый из них это «вэй», второй G, один из которых, соответственно, way означает опасность, и второй означает возможность. Из этого родилось очень много презентаций, очень много тренингов, которые, собственно, стимулируют нас кризис, инвестировать, инвестировать. Кризис — это хорошо. Ну и вот, по сути, даже сегодня эта фраза звучала неоднократно. Кризис — это возможность. Ну, к сожалению, это не так. Да, то есть я небольшой специалист в китайском, но проведя определенные исследования, могу сказать, что... этот Два иероглифа вместе означают только то, что вот, мы называем словом кризис. Да? Если первый из них действительно означает опасность, то второй э, практически никогда, во-первых, он, употребля... он не используется э, сам, да? то есть он используется только в связке с другими иероглифами. Так вот, э, практически всегда он означает невозможность, а скорее какой-то решающий момент поворотную точку. Соответственно, вместе они означают, эти два иероглифа, поворотная точка, в которой есть большая опасность. Да? То есть это кризис. И хотя я не отрицаю того, что в кризис действительно возможности существуют, но мне показалось важным это сказать. Мы, как рекламное агентство, кризис не любим. Да? То есть мы считаем, что кризис это плохо безусловно, и хотя возможности действительно в этот период существуют, но в первую очередь это масса проблем. Да? То есть это проблемы для наших клиентов, которые теряют доли рынков, теряют потребителей, теряют бюджеты. Соответственно, эти бюджеты потом не доходят до агентства. Ну и для нас это тоже большие проблемы. Вот. Очень часто эти проблемы заканчиваются вообще драматично, когда доли рынка теряются безвозвратно теряются работы, ну и, соответственно, нам тоже приходится реагировать адекватно, увольнять людей или каким-то образом реагировать на эту ситуацию. Поэтому, в целом, и в общем, наше отношение к кризису негативное. Вот. При этом я согласен, что в кризис действительно есть возможность, мы посмотрели очень много интересных кейсов сегодня, но одна из самых таких возможностей, которых в кризис очень легко воспользоваться, это возможность совершить ошибку. И э, самое печальное в этой ситуации, что э, в отличие от ситуации скажем так нормального рынка или ситуации роста цена этой ошибки может быть очень высока. Э, казалось бы, там, когда все хорошо, ты можешь как агентство сделать какой-нибудь там халтурный план, не очень хорошо просчитать там количество рейтингов, которые нужны рекламодателю. Или там тот же рекламодатель может там где-то не очень, скажем, разумно подойти к упаковке или еще что-то. И в целом все работает, все растет. В кризис, к сожалению, это не так. Да? И поэтому нам приходится думать гораздо больше и гораздо взвешеннее подходить к тем решениям, которые мы принимаем. И одно из ошибок, которые совершают рекламодатели в кризис, естественно, это срезание рекламных бюджетов. Опять-таки я понимаю, что из уст представителя рекламной индустрии это будет звучать как откровенная агитация, вот, но у этого тезиса есть очень много доказательств. В принципе, достаточно посмотреть на мнение выдающихся людей. Да, вот Генри Форд когда-то сказал, что сокращать затраты на рекламу, чтобы сэкономить деньги, все равно, что останавливать часы для того, чтобы сэкономить время. В принципе, с моей точки зрения, одно этого высказывания должно хватить любому рекламному агентству, чтобы убедить своих клиентов дать больше денег инвестировать, не сокращать. Но по факту так не происходит, почему-то мы все любим цифры, поэтому я тоже э, воспользуюсь определенной информацией, которая э, доступна для того, чтобы на примере э, уже, скажем так, других стран... И немножко другого времени, где-то может даже для кому-то показаться совершенно оторванным от сегодняшней действительности, сделать такой исторический экскурс и показать, что в принципе те выводы, о которых уже говорили сегодняшние спикеры, были известны достаточно давно. Мы просто не всегда, как это часто бывает, обращаемся к истории и ну, анализируем опыт других, опыт наших предшественников. Из таких известных, скажем, и задокументированных исследований. Одним из самых первых исследований было исследование Рональда Вейла. Это американский экономист, который достаточно много времени потратил на то, чтобы анализировать, в принципе, эффективность маркетинга и эффективность рекламы. Так вот, он в 1927 году опубликовал исследование по итогам анализа 200 компаний в период рецессии американской 1923 года, и его выводы были достаточно простые: реклама в кризис работает. Очень четкая корреляция. Все те компании, которые в кризис, в рецессию сокращали свои рекламные расходы, не только, скажем, менее уверенно чувствовали себя в кризис, но и выходили из него гораздо дольше и с меньшим успехом. 1937-1938 год — это окончание Великой депрессии, очень тяжелый период в истории и мировой экономики, и США в том числе. Очередное исследование, Джей Джи Кюблер, это имя наверняка вам ничего не говорит, но это еще один американский экономист, который проанализировал 45 компаний, наиболее успешно выходивших из кризиса, и 50 компаний, которые испытывали определенные сложности в восстановлении объема продаж. Опять-таки, Хотя табличка с первого раза, возможно, читается достаточно сложно, но вывод очень простой. Те компании, которые инвестировали в кризис, которые не прекращали инвестировать в рекламу, они не только чувствовали себя увереннее, но и объем продаж нарастал после окончания рецессии с гораздо более высокими темпами, чем у тех компаний, которые приняли стратегию, скажем, более консервативную. Соответственно, это исследование еще раз показало, что реклама работает. Вот. Одним из таких очень интересных и классических примеров является история агентства Лео Барнетт, которая является частью нашей рекламной коммуникационной группы. Агентство было открыто в 1935 году в разгар Великой, Великой депрессии. И когда вот, Великий Лео открывал свое агентство, есть даже такая легенда, ему все говорили, что это безумие, кому сейчас нужна реклама, сейчас все заняты совершенно другими вещами. Через месяц, дружище, ты будешь продавать яблоки, но углу возле того здания, где ты, собственно, сейчас снимаешь офис. Вот. Но вот в следующем году агентство будет отмечать свое 80-летие, получается. Это одно из самых крупных и самых успешных креативных агентств поныне. Вот. И яблоки с тех пор являются символом, одним из символов агентства. Соответственно, он еще раз доказал, что, в общем-то, даже в самые сложные периоды можно найти какие-то хорошие решения. Следующий, мы делаем такой скачок во времени в 70-е годы, рецессия в США в 73-75 год. Это период, когда впервые в мире случился глобальный энергетический кризис. Появилось такое слово, как эмбарго. Страны, производители нефти наложили эмбарго на поставку нефти на Запад. Связано все это было с войной. Нефть тогда подскочила с 3 долларов за баррель до 12. Сейчас, когда она стоит далеко за 100, даже сложно себе представить, что такие цифры когда-то существовали, но тем не менее в Америке все было очень тяжело, особенно пострадали там автомобильные отрасли. Э, Опять-таки анализ групп рекламодателей, те, которые не сокращали свои э, затраты на рекламу, сокращали частично, э, либо системно сокращали в 1974-1975 годах. Э, последняя строчка четко показывает, что на выходе из э, этой рецессии те компании, которые инвестировали, продолжали... Э, тратить свои э, деньги на продвижение, они в разы по объемам продаж, соответственно, э, превосходили результаты тех компаний, которые выбрали более консервативную стратегию. Вот. И что интересно, э, это же в принципе можно спокойно переносить и не только на объем продаж, но и на доходы этих компаний, потому что, опять-таки, часто, в принципе, сейчас, скажем, роль рекламы, мне кажется, недооценивается. Мы действительно все как-то больше оперируем понятиями затраты, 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 забывая о том, что, в общем-то, это действительно инвестиция в, ну, в ваши продажи, да, и без этого продавать будет достаточно сложно. Если вот еще одно аналогичное исследование компании MC Grow Hill, Просто для репрезентативности, опять-таки, они проанализировали этот же период и пришли к абсолютно аналогичным выводам. Чтобы еще больше как бы, придать весу этим, этим данным, могу сказать, что McGrawing Hill – это достаточно большой американский холдинг, частью которого является рейтинговое агентство Standard Poor, да, которое, в общем-то, сейчас тоже очень часто фигурирует в разных оценках там, экономической эффективности. И сегодня вот тоже мы в одном из докладов видели их упоминание. Вот. Соответственно, в очередной раз те же самые выводы инвестиции приводят к более успешным продажам в период кризисов. Но что как бы, наиболее важно, это то, что те компании, которые принимают скажем, более консервативную стратегию, совершают эту ошибку, потом, несмотря на более активные инвестиции, им все равно очень сложно восстановиться. Одним из примеров является соперничество Форда и Шевроле. Как я уже сказал, кризис, эта, рецессия была во многом связана с нефтяной эмбарго, цены на бензин взлетели. Теле. на то время американцы как и сейчас любили большие машины но тогда большие означали там машины с объемом двигателя 5-6 литров соответственно продавать их стало очень сложно вот и несмотря на то что генри форд которого я цитировал строго настрого запретил сокращать затраты на рекламу к этому моменту он уже более четверти века был, к сожалению, в могиле, его заветы были успешно забыты, и Форд сократил затраты на рекламу порядка 20-25%. В итоге Chevrolet, который не делал, в принципе, ничего там со своим модельным рядом или еще что-то, но пошел по другой стратегии, собственно, прислушался к советам Генри Форда, выиграл в, и увеличил свою долю рынка. И хотя там эти 2% могут казаться достаточно небольшими, но в масштабе американской экономики это достаточно существенные цифры. Еще на 10 лет вперед такое же исследование, та же самая компания. Эта рецессия уже была, скажем, менее драматичной по сравнению с предыдущим. В принципе, можно сказать, что по сравнению ну, в наших сегодняшних реальных это даже там, не кризис. Хотя в отдельные периоды ВВП США было отрицательным, там, на 5-6%, что, в общем-то, достаточно много. Вот. И, казалось бы, вроде бы... И ситуация не такая плохая. Зачем резать рекламные бюджеты? Но нет, все равно находились рекламодатели, которые это делали. И по результатам этого исследования, скажем, в более спокойный период вы видите, что конечный разрыв между теми, кто сократил объем рекламы, и э, те, кто этого не сделал, ну, он достигает сумасшедших величин. Да? То есть здесь как бы мы видим, что этот закон он работает как в периоды очень тяжелых, скажем, экономических колебаний, так и в периоды более спокойных. Тот же самый взгляд на эту же проблему, но немножко под другим углом. В этом исследовании анализировалось влияние затрат на рекламу на долю рынка. Здесь сравнивали, каким образом изменилась доля рынка у компаний, которые сокращали затраты на рекламу в период рецессии, и те, кто увеличивали больше или меньше. И здесь не столь интересен даже сам факт того, что в очередной раз подтвердился тезис о том, что сокращение затрат на рекламу далеко не всегда приводит к хорошим показателям, как то, что подтвердилось опять-таки тезис, который мы сегодня уже слышали, что в период кризиса, в период рецессии дополнительные инвестиции гораздо легче конвертируются в дополнительную долю рынка. Да? То есть в этот период времени вы можете потратив меньше получить больше. Да? Хотя у нас по факту происходит как правило всегда наоборот. То есть как только идет рост, все естественно имея возможность начинают инвестировать, мы начинаем бороться за долю рынка, но почему-то этого не происходит. В то время, как в кризис это можно сделать с меньшими затратами и более эффективно. Опять-таки, еще одно исследование, чтобы уже до конца добить вас цифрами. Институт стратегического планирования. В Америке много институтов есть и такой. Опять-таки, аналогичное исследование. Они проанализировали порядка 400-500 компаний, за, которые вот в период 90-91 года тоже сокращали, либо увеличивали затраты в период кризиса. Пришли к аналогичным выводам. Одним из таких ключевых примеров и одной из таких компаний была компания Nike, которая, в принципе... В начале 80-х испытывала определенные проблемы, они до этого были лидерами рынка, потом их потеснили, и несмотря на то, что у них были достаточно интересные запуски, там Air Max и так далее, и тому подобное, им не удавалось э, вернуть свои лидерские позиции, но в середине 80-х они кардинально пересмотрели свой подход к коммуникации, и именно вот в середине 80-х годов Nike начал э, устанавливать себя как лидер в рекламе, э, лидер в коммуникационных решениях, тогда они подписали контракты с Майкл Джорданом, тогда они ввели скажем, в э, обиход такие вещи, как спонсирование не просто там отдельных атлетов и событий, а спонсирование целых команд. Сейчас, опять-таки, это уже кажется чем-то там э, абсолютно обыденным, но на, на тот момент это было действительно там прорыв. И э, несмотря на сложные времена, они системно увеличивали затраты на рекламу, что позволило им в начало 90-х вернуться уже э, лидерами. Воспользовавшись прыжком Майкла Джордана, переносимся в Великобританию. Здесь тоже не буду детально останавливаться. Ряд исследований на протяжении 20 лет, 70-х годах, 90-х, в принципе, выводы одни и те же. Да, под каким углом не смотрели, всегда приходили к пониманию того, что те компании, которые в кризис инвестируют, они гораздо легче, этот э, кризис, проходят. Более того, в рамках одного из исследований, связанных с Великобританией, проводились интересные анализы того, как директора компании, финансовые директора воспринимают факт, э, там скажем, сокращения рекламных затрат и как они для себя видят эту картинку. И вот Алексей Филановский сегодня э, в первой части об этом говорил: что иногда, даже такие банальные вещи, как возможное снижение оборота за счет снижения рекламы, и снижение продаж не учитывается, то есть финдиректор, например, рисует какую-то картинку, да, что вот у меня там, допустим, сейчас там ПНЛ такой, я срезаю рекламу, затраты, вроде бы затратная часть уменьшается, все нормально, мы проходим, да, но потом по факту получается, что вместе с уменьшенными затратами на рекламу снижается оборот оборотные средства куда-то пропадают, и в итоге компания проигрывает как в краткосрочной, так и в долгосрочной перспективе. Опять-таки вещи, наверное, очевидны, но мы говорим о Великобритании, рынок, который даже там, в 70-е и 90-е годы был гораздо более продвинутым и с точки зрения объемов, и с точки зрения знаний, но тем не менее эти ошибки все равно совершались. Ну и last but not least десятый пример, кризис в Мексике, 94-95 год. Мы очень часто говорим о том, что мы живем в такое совершенно ну, не, скажем, не похожее ни на что время, каждый кризис он своеобразный, и это действительно так. Но опять-таки, если покопаться, мы можем найти очень много аналогий. В 1994 95 -м году Мексика столкнулась с небывалыми проблемами, буквально там за две недели Курс национальной валюты песо сократился к доллару на 70%, наверное, что-то вам это напоминает. На 6% упала ВВП. Меньше чем за год 20 тысяч компаний были объявлены банкротами. И меньше чем за год 700 тысяч человек практически разово потеряли свою работу. Да, у них там было на самом деле достаточно много схожих таких моментов с нами, там покушения на кандидатов, были выборы и так далее и тому подобное. То есть очень похожая история. Вот. И здесь один пример, опять-таки, как уже по хорошей традиции ставший клиент торговая марка А, торговая марка Б. Их названия слишком известные, чтобы их называть. Да? Но, в принципе, это крупнейшие рекламодатели мировые. Рынок это рынок FMCG, ну, скажем так. Что? Они достаточно давно присутствовали на рынке в тот момент времени. Начиная с 89 -го года, то есть в течение там, 5 лет у них была очень равная доля. Да, они Делали очень много, там, в общем, попыток что-то с этим сделать, но в принципе получалось не очень хорошо. Наступил кризис, и здесь, вот в 1995 году, они выбрали диаметрально противоположные решения: один увеличил инвестиции в рекламу, и в принципе подошел, скажем так, ну, более творчески к решению этой задачи, в том числе и коммуникационно. Да? Торговая марка «Б», ну, она приняла, опять-таки, на тактическом уровне понятное решение – переждать, да, сократить затраты. Причем, в принципе, если посмотреть на масштабы, там, 25% – это не так уж и много. В условиях, когда у тебя там падает экономика, когда у тебя на 70% произошла девальвация, вроде бы немного, но, тем не менее, за год ситуация поменялась кардинально. Да? Торговая марка А прирастила 10 пунктов в своей доли рынка, торговая марка Б потеряла 6 пунктов. И с тех пор, по сегодняшний день, поскольку как бы это, э, ну, этот клиент является клиентом группы, в которой я работаю, хотя тогда на то время там в Мексике мы еще назывались по-другому, но тем не менее, э, они удерживают лидерство. Да? То есть э, и после этого много инвестиций со стороны торговой марки Б, ну, привели э, к определенному сужению этого разрыва но в целом ситуация не поменялась вот таким вот образом за 15 минут мы с вами посмотрели опыт трех стран 65 лет исследований более 2000 компаний которые однозначно и четко говорит о том что сокращение инвестиций в рекламу в период кризиса далеко не всегда является правильным решением я не призываю там вас всех огульно пересмотреть свои стратегии, сразу же там приращивать бюджеты, потому что, естественно, есть реалии, есть там, специфика компании и так далее и тому подобное. Это решение остается за вами. Я просто прошу вас и призываю с позиции рекламного агентства, которое заинтересовано в том, чтобы кризисов было поменьше, чтобы деньги приходили на рынок, в следующий раз, когда вы занесете топор над рекламными бюджетами в период кризиса, задуматься и, возможно, проанализировав все, вы поймете, что это не самое лучшее решение и найдете какое-то другое. Assim,